Всем привет! С вами Даша, и сегодня я хочу закончить буханку. Для этого мне надо будет вставить ей остекление, но перед этим немножко с ними поработать. Также поставим на место декали, сделаем небольшой визеринг в виде масляных точек и припылю колеса. Но перед тем, как начнем, хочу, чтобы вы подписались на мой канал, поставили лайк этому видео, а также посмотрели предыдущие видео про буханку. Я думаю, вам будет интересно. Начнем? Начинаю с декалей. Я аккуратно вырезаю каждую декаль по контуру, для того, чтобы при наклеивании декали на модель как можно меньше было видно подложку. Она иногда может неприятно бликовать. У буханки довольно неплохие по качеству декали, они отлично приклеиваются на модель без специальных жидкостей. Тут длинные декали, которые частично перекрывают расшивку, поэтому каждую такую декаль я буду углублять ножом. Перед нанесением я наношу на место декали немного воды, чтобы я могла впоследствии легко подогнать ее по месту. Таким образом я даю себе право на ошибку. Разглаживаю каждую декаль ватной палочкой, выгоняя из-под нее пузыри воздуха и лишнюю воду. Регистрационные номера просто перевожу на нужное место. Это, пожалуй, самые легкие декали для этой модели. Perfect, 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 Стараюсь максимально выровнять надписи «Аварийно-спасательная служба», так, чтобы буквы не плясали. Это оказалось не очень легко.
Окрашиваю спецсигналы в синий цвет красками для стекла. Как-то на Новый год в качестве подарка для родственников и друзей я расписывала простые шарики, а потом эти краски у меня и остались. И я их сейчас и использую. Но вы для этих целей можете воспользоваться цветными лаками от Tamiya. Мне кажется, они будут подешевле. Perfect. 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 Вот так выглядит модель с нанесенными декалями. Окрашиваю также красками по стеклу задние фонари буханки, благо в отличие от передних они выполнены отдельными стеклянными деталями. Чтобы получить оранжевый цвет поворотников, я смешиваю красные и желтые краски. Perfect. Perfect. Алюминиевым металликом от Pacific я окрашиваю среднюю часть люстры спецсигнала. Прорисовываю резиновые уплотнители на стеклах. Можно их рисовать при помощи масок из скотча и аэрографа, но я решила нарисовать их вручную черной матовой краской от АК. На этой модели уплотнители удобно раскрашивать кистью благодаря ярко выраженному их рельефу на стеклах. У модели от ЭВД они менее выражены, поэтому вручную работать с ними сложнее. Акриловая краска тем хороша, что в случае ошибки ее легко можно убрать с прозрачного пластика обычной зубочисткой. Прорисовываю уплотнители у всех окон, в том числе у ветрового. На нем же есть еще и дворники, я их тоже прорисовываю матовой черной краской. Сделаю немного бейзеринга масляными точками, чтобы получить эффект такой, будто бы машина действительно была на улице и подверглась дождю. Использую белую и несколько оттенков серой масляной краски.
Perfect. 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 Растушевываю их широкой кистью, смоченной в White Spirit. Масло еще немного приглушит блеск декалей. Также наношу масляные точки и на крышу буханки. Настал черед приема сухая кисть. Я макаю широкую пушистую кисть в белую масляную краску и насухо вытираю ее об салфетку и провожу такой кистью по модели. Цель этого метода — выделить и осветлить выступающие части модели и сделать фальш-радиаторную решетку рельефнее. Здесь главное не переборщить, а если что-то пошло не так, то ошибку можно стереть White Spirit. Perfect. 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 То же самое делаю и с рамой. Прорисовываю передние поворотники и сигналы заднего хода на корме машины акрилом от АК. Приклеиваю на ПВА задние фонари. Они выполнены из стекла и смотрятся очень живыми. Также приклеиваю спецсигналы на крышу.
Perfect. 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 На клей ПВА приклеиваю детали из прозрачного пластика. Вначале приклеиваю линзы передних фар. Даже если и внутри будет чуть больше клея ПВА, чем надо, он высохнет и станет прозрачным. Так что не страшно. Таким же образом приклеиваю окна салона. Немного припылю колеса пигментами от МИГ, совсем чуть-чуть, чтобы было видно, что машина поездила по дорогам. Perfect. Perfect. И на этом все. Работа над буханкой окончена. Она скоро отправится продолжать свою службу в часть МЧС на другой конец России, в Хабаровск. Вот первая моя модель, сборку которой я освещаю на своем канале, я закончила. Мне процесс очень понравился. У буханки очень приятного качества декали. И вообще модель приятного качества за свои деньги. Единственный, наверное, минус — это качество шин. И дворники могли бы сделать отдельной деталью. Но все прекрасно, замечательно. После прощания вы можете полюбоваться фотографиями этой модели. А если вы хотите увидеть другие модели в таком же формате, то напишите, какие. Я обязательно обращу на это внимание. Что, до новых встреч. Пока-пока. Perfect.